Автомобиль Ford Scorpio 1992 года. А сколько вы уже обрабатывали Супротеком? Супротеком я обработал первый раз и проехал 1000 километров. Вообще, какой-то эффект есть у вас? Да, по крайней мере, как раз мне повезло, что я зимой использовал. И у меня машина в холода заводилась ощутимо лучше. Причем практически, может быть, через 200, наверное, или 300 километров. Это еще после использования, да? Конечно, после того, как я залил. А потом мне понравился такой момент, что гидрокомпенсаторы, которые тарахтят достаточно назойливо, приходится очень-очень долго ждать, пока они нагреются, пока прогреется машина. Тут практически несколько секунд, и они переставали тарахтеть. Когда холодная машина всегда тарахтит. То есть мой автомобиль, поскольку старый, пробег 420 тысяч у него. То есть я, по сути дела, понимаю, что мне рано или поздно машину придется просто выкидывать. Я решил напоследок проэкспериментировать на ней, потому что есть более новая машина. И я вот сегодня приехал, чтобы купить как раз уже для новой машины препараты. Супротек. Добавь жизни.